Здравствуйте. АВР на одном контакторе, как и любой АВР 380 вольт, состоит из трехполюсного автомата КОЭФ-1 на основном вводе и трехполюсного автомата КОЭФ-2 на резервном вводе, куда обычно подключают генератор или инверторный преобразователь напряжения. Так как генератор может быть и однофазным, и трехфазным, то обязательно рассмотрим подключение однофазного генератора трехфазной сети и трехфазного. 0 основного ввода и 0 резервного ввода подаются напрямую без автоматов. После автомата КОЭФ-1 стоит группа нормально открытых контактов контактора КМ, а на резервном вводе после автомата КОЭФ-2 стоит группа нормально замкнутых контактов этого же контактора КМ. Вместо контактора можно собрать эту же схему АВР на пускателях. Точнее, на одном пускателе, при этом принцип работы АВР не изменится. Нижние клеммы нормально открытых и нормально закрытых контактов соединены, и к ним подключается нагрузка фазы L1, L2 и L3. Аналогичным образом соединяются нули и поступают на нагрузку. Управлять работой нормально открытого и нормально замкнутого контактов будет катушка нашего контактора КМ, клеммы которой обозначены как А1 и А2. Если наш контактор или пускатель имеет катушку на 230 вольт, то подключим А1 к фазе основного ввода L3, а клемму А2 к нулю. Как известно, напряжение между нулем и одной из фаз составляет 230 вольт. Если же катушка рассчитана на напряжение 380 вольт, то А1 так и останется на фазе L3, в то время как А2 подключается к фазе L2. Помним, что напряжение между любыми фазами 380 вольт. Пунктиром обозначим группы контактов, которыми управляет катушка контактора. Работает схема АВР на одном контакторе так. Если на основном вводе есть напряжение и автомат КОЭФ-1 включен, то оно обязательно поступает на клеммы А1 и А2 катушки. А значит, катушка втянет свой сердечник, и все группы контактов нашего контактора КМ изменят свое положение на противоположное. Нормально открытые контакты замкнулись, а нормально замкнутые открылись. Что это значит? Это значит, что напряжение основного ввода беспрепятственно поступает на нагрузку, например, на распределительный щиток квартиры или дома. Если автомат КОЭФ-2 тоже включен и на резервном вводе тоже есть напряжение, то оно не может поступать на нагрузку, так как открытые в данный момент контакты контактора КМ этому препятствуют. Но стоит исчезнуть напряжению на основном вводе, и катушка отпустится, и все группы контактов контактора вернутся в свое нормальное положение. Резервное напряжение поступит на нагрузку, но не поступит на основной ввод. Это очень важно, потому что встреча этих двух напряжений приведет к серьезной аварии. Если на основном вводе появится напряжение, то схема мгновенно переключит нагрузку на основной ввод и отсечет резерв от остальной схемы. При наличии напряжения и на основном, и на резервном вводе схема подключит нагрузку к основному, а к резервному нагрузка подключится только если нет напряжения на основном вводе. Именно поэтому такая схема называется схема АВР с приоритетом первого ввода. В качестве резервного источника электроэнергии может выступать однофазный генератор или инверторный преобразователь напряжения. Схема АВР на генератор при этом немного изменится. Автомат резервного ввода КОЭФ-2 станет однополюсным, а на группе нормально замкнутых контактов появятся две перемычки между фазами. Принцип работы АВР не изменится, но на фазные провода нагрузки L1, L2, L3 будет поступать одна и та же фаза генератора. А значит, трехфазные электроприборы при этом работать не будут. Такая схема применима только если к трехфазной сети
подключены исключительно однофазные устройства, равномерно распределенные по 3 фазам. Например, трехфазный электродвигатель в такой ситуации работать не сможет. Итак, схема АВР на одном контакторе очень проста для реализации и требует наличия всего одного контактора или пускателя. В этом ее главное достоинство. Если видео вам понравилось, обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, следите за новыми видео и задавайте вопросы в комментариях. Спасибо, пока.